утро. Около 9 утра, наверное. Сейчас я время не смотрел. Я сейчас нахожусь в прекрасных местах, моих любимых. Цветочки цветут. Трава уже высокая. Вот тут дорога. Большая лесная. Хочу пойти посмотреть, там место одно есть, где колба растет. Хочу его поизучать, посмотреть, что там как. Ну, она уже переросшая, колба, я ее собирать не буду. Так, просто посмотреть. Калина набирает цвет. Вот она. Ой, красота. Прогулка. Трава высокая, вон уже пучка какая. А уже эта пучка не опасна, но руки не жгет. Ну, это борщевик, но это не опасный борщевик. А есть опасный, который ожоги оставляет. Классно, здесь такая осинничек, прям вообще идеально, можно сказать. На легком таком склоне. Вот я иду к пихтам. Трава уже по пояс. Ну, это только такие отдельные колосья, ну или так, растения уже. Основной полог-то еще ниже. Но вот через 2 недели тут вообще будет капец. О, огоньки. Вот они, знаменитые огоньки. Папоротник-орляк уже вот раскрываться начинает. Вот огоньки. Камера, конечно, не дает такой цвет, наверное. Вот они. Огонечки. Смородина. Не пахнет это красная смородина, значит. Кислица. Да, вот тут много смородины. Надо будет летом тогда приехать, когда поспеет поесть ягоды. Вот здесь должна быть колба расти. Где-то вот здесь вот, возле пихт она растет. Сейчас посмотрим. О, какой вид. Ну, собственно, вот она колба. Она уже, конечно, переросла здесь. Уже на цвету. Вот она уже зацвела даже. Ну, еще, в принципе, вполне съедобная. Я сейчас поел даже несколько штучек. Не такая еще и дубовая даже. Вполне себе можно ее есть. Вот она. Ой, какая она вкусная. Да, вполне себе. Рыжий зверь тоже что-то ест. Комары. Очень жарко. С утра даже уже тепло. Ну, на всю неделю обещали хорошую погоду. А как те тут птицы поют, это вообще просто космос. Как птицы поют. Великолепно. Здесь такой вот пихтач небольшой растет. Такой небольшой участок
молодых пихт. А тут пошли дальше березы с осинами. Ну, сейчас преимущественно больше березки. Ой, как красиво поет. Тут такой вот овраг. И там течет сезонный ручей. О, бурундук. На дерево залез от собаки. Ой, комары зажирают. Фу, буду уходить отсюда. Ой, паутину жалко. Фу. Ой, комары жрут. Капец. Надо тут уходить отсюда. Вот травище тут. А я хотел еще идти в лощину, там одного ручья. Ну, там, где я осенью, поздней осенью, в ноябре, перед зимой, ходил с собакой, вот с этим рыжим зверем. Она еще маленькая была совсем. И мы ходили с ней. Это поход небольшой, однодневный. Ну, и с одной ночевкой. Но я не пойду, наверное. Что-то там, скорее всего, очень большие заросли. Поздно уже, надо было раньше ехать. Сейчас уже сильно высокая трава становится. Но красиво. Трава выше собаки, это точно. Но она мне по пояс. Сейчас выйду на поле красивое. Сейчас перешел в другую локацию через дорогу и пойду липы смотреть. Тут растут липы. Небольшая роща среди осиново-березовых и пихтовых деревьев. Есть небольшой такой, ну как, островок, можно назвать так, лип. Это вот осколки Липового острова. Тут вот, если пойти в ту сторону, примерно вот туда уйти, там километров на 10 еще, ну, может быть меньше даже меньше, наверное. Там будет как раз этот Липовый остров. Здесь как будто старая дорога, что ли. Вот они, липы. Они еще только распустились. Все такое свежее, молодое, салатовое. Листва прям свежая-свежая. Вот она, 2 июня сегодня. А завтра 3 Троица, кстати говоря. 3 июня Троица. Надо же, как интересно совпало в этом году. Подожди, да, вроде Троица завтра должна быть. Потому что Вознесение Господне было в прошлый четверг. И там как раз Троица всегда празднуется через 10 дней после Вознесения. Насколько я помню. Вот они, липовые. Здесь я ошибся. Троица не 3 июня, а 4 июня. Почему-то я думал, что я гулял 2 июня, а следующий день типа это 3. Так что это ошибка. Ломаются, конечно, деревья. Вот это, вон видно, спил. Это уже поваленное дерево спилили. Фу, классно здесь. Здесь трава немножко пониже, как будто. Но здесь правильно, здесь северная экспозиция начинается. То есть северный склон, соответственно, здесь снег сходит попозже, чем где я там был. Вроде как так должно быть. Хотя, может быть, это не совсем северное. Нет, это не северное, это южное. Точно. Что-то я неправильно сказал. Фу. Ну, какая. Липы тут шикарные. Смородина тут повсеместно растет. Ну-ка. Да, красная смородина. Вот это все красная смородина. Значит, тут полно кислицы. Можно приехать, пособирать маленько. А вот я подхожу к относительно старой липе. Большая она. Я тут весной был, когда первоцветы цвели всякие. Сейчас вот лето вступило.
Осенью тоже здесь бывал. Зимой. Но зимой конкретно здесь я не был. В других местах бывал. Вот она. Большая липа. Комары опять появились. Вышел на дорогу, потому что по лесу там довольно-таки сложно идти, да и смысла нету. Мне надо сейчас найти дорогу тут одну в сторону речки. Она ведет от водочек. Вот я иду. Как раз она должна сейчас первый отводок быть. И как раз в сторону речки повернем. Речка там течет, вот в той стороне. Получается слева. Собственно. А я иду почти по гребню. Дорога идет по гребню. Потому что туда вот спуск вниз. И туда вот немножко вот сейчас подъем, а потом начнется спуск. Вот. О, интересно, тут такая поляна. Там поди одуванчики желтые. Сейчас посмотрим. Собака идет впереди. Молодец. А тут поле одуванчиков. Тут покос. Косят траву здесь. А весной здесь очень много кандыков цветет. Потом этих, как их называют, после кандыков-то эти синенькие цветочки-то. Ведуница. Да. Ой, как красиво. Идеальная поляна такая, вообще классная. Вид шикарный. Там какие-то строения, вон там дачи, наверное, кузидеевские. Ну, условно кузидеевские. Нет, это не дача кузидеевские, там... А, я знаю, что там, там пасека. Точно, это вот дорога туда ведет. Там группа домов стоит. Они такой, как хуторок у них. Вот отсюда их видно, оказывается. А Кузидеево вон дальше. Вон вдалеке, сейчас прям показываю пальцем. Может, даже сейчас приближу. Да, вон вышка сотовая. Сотовой связи. И вот там Кузидеево. Собаки жарко. Ну, пусть отдохнет маленько. Надо будет сфоткать этот вид красивый. Это, пожалуй, идеальная лесная дорога. Такая прям приятная, никаких рытвин нету. Травка растет, видно, что тут не часто ездят. Но при этом она не убитая. Камнями отсыпана, кстати говоря. Там сейчас был такой шлагбаум, но он открытый, то есть типа можно. Там стояла солнечная батарея, камера, видеокамера. То есть если я прошел под ней, значит меня кто-то увидел, скажем так, на экране. Посмотрим, куда она к реке идет, эта дорога. Там, наверное, возможно, там усадьба чья-то или пасека. Возможно, невозможно будет подойти. Возможно, невозможно. Тавтология. Ну, посмотрим, ладно, что, вернусь назад. А так, конечно, это кратчайший путь до речки. Потом в гору придется идти. Это не очень мне нравится. Вот. Дикий пион. И там куча каких-то жуков. Непонятных. Наверное, пыльцу собирают. Это я с дороги немножко отошел посмотреть на пион. Продолжаю идти, уже скоро уже где-то должен быть закончиться она. Посмотрим сейчас, что будет. Сошел небольшой липовый островок очередной. И сейчас там где-то то ли рябчик сидит, то ли куропатка. Ну, вроде рябчик. Он подлетел, но не улетел. Вот, полетел. Вон он, вон он. Все, улетел. Что-то крупненькое. Ну, скорее всего, рябчик. Ой, прикольно здесь. Интересно, что там дальше. Когда не знаешь, куда идти, лучше. Ну, как липы изогнуло. Ой, посмотрим. Тут все еще в завалах. Под травой не видно. В завалах.
Может, опять на дорогу лучше вернуться. Ладно, сейчас посмотрим. Подумаем. Комаров опять тут много. Я прошел через вот эту вот там болотистую местность, склон, потом вот этот пойменный лес. Ужасно, честно сказать, ходить по нему. Кочки и вода, сырость. Очень большая неудобство. Ну, тут болото даже есть. Это же вообще плохое место. Лучше не ходить там. Здесь вот дорога какая-то есть. Там вот речка течет внизу, чуть пониже. Пройдусь по реке, посмотрю, куда она вообще идет. Эта дорога, где заканчивается. Вот. Собака довольная. Жарко, правда, ей. Да? Рыжий зверь. Но сейчас возле речки идем, и ей хорошо. Она там периодически заходит, охлаждается. Вон она, река. Такой склон противоположный. Река прям под склоном, считай, течет. Это мутноватая вода. Ладно, идем дальше. Фу. Здесь вон как склон какой высокий. Я иду по низине возле речки. Здесь хорошо, сухо и дорожка. По ней я смогу вернуться потом на дорогу, в обратный путь, когда пойду. Вот. Собака так забавно бежит. Интересно, что там такое? Какое-то непонятное. Столик, что ли, там или что? Сейчас посмотрим. О, как красиво тут. Ну вот, наверное, и конец дороги. Потому что дальше уже не просматривается она. Там поворот реки. И тут стан. Сейчас вот покажу. Тут столик сделали. Вон там костровище. Все заросшее. Там запас дров лежит. Чурки березовые. И вот столик. Тут даже принесли автомобильное кресло для сидушки. Ну так, место чистое, мусора нету. Вот тут так вот столик, можно мягкое место тут. И поддон. Ну, что, тоже удобно поставить вещи. Не в траву, а на дерево. Ой, как вкусно пахнет. Мучкой подавленной. Да, я сейчас наступил где-то. Тут такое течение медленное, как затон. Вода вообще остановилась. Интересно так. Вообще интересно туда пройти, посмотреть, что там. Ну, что-то трава такая. Солнечная, правда, тут не посидишь сильно. Тут тенек нужен. Сейчас попробую, еще немножко пройду, посмотрю, может, все-таки дорога есть туда. Но мне кажется, вот она, конец ее. Больше тут я не вижу следов. Хотя вот что-то невнятное есть. Ладно, сейчас гляну до поворота, может быть, дойду и остановлюсь. Какое место классное. Здесь как будто вот еще один станок. Вот люди тут были по весне, наверное. Рыбаки. Да, все-таки тропинка тут есть такая невнятная, но есть. Попробуем дальше немножко еще пройду. Тут уже все, совсем ее уже. Ну, до поворота хочется дойти, посмотреть. А там какая-то железяка, что ли, лежит. Точно. Интересно, что это такое там. Потом на обратном пути подойду. Любопытно. Вот такая классная полянка. Офигеть. Хорошие места здесь. Стоящие. Такое ощущение, что это липы распускаются. Вот такие деревья, вот они только-только начинают. Это вот липы. Да, это точно липы, они черненькие стволы у них. Здесь, видать, место холодненькое, что ли, что они только-только начинают. О, а там прям какая-то тайга. Это пихтовая, смешанный лес. Ну, пихт много преобладает. Здесь интересный прижим получается. Река такая полноводная, кстати, не мелкая. По ней даже сплавиться можно при желании. Клещей нету, кстати говоря. Вот сколько тут лажи по кустам, по всяким.
Вот. Клещей нету. Вот эти вот цветочки так пахнут вкусно, прям медом, как будто бы. И вот я к липам подошел, к липовой заросли. Да, это липы только-только распускаются, надо же. Да неужели тут так много снега, что ли, заваливает? И вот я по повороту реки прошел красиво, вот склон так прикольно спускается. Здесь такая поляна с огоньками. И река поворот делает. Так вот вдоль прижима, в принципе, пройти-то можно, но там вот ветки, деревья падают. Склон. Только если обойти, там вот камни. Я не знаю, мне что-то неохота идти. Вон ветерок хоть подул маленько. Иду через липовые поросли эту. Ну, в принципе, проходимо. Это не через черемуху. Вот черемуха вообще опутывает все. А тут как-то более-менее еще можно пройти аккуратно. Ой, скользко только. Ой, сколько тут липы молодой. Прям вообще просто тьма. Там вот, о, там порог. Ну, не порог, а шиверка. Блин, классно здесь. Ладно, сейчас буду пролазить. Надо будет, может быть, летом, когда зацветет липа, сюда вернуться. Тут же в доступности липовый цвет. Что классно. Ой, как тут пройти-то? Ладно, отключаюсь пока. Тут невозможно. Сплошные липы. Блин, потрясающие липовые заросли здесь. Прям вообще классно. Через них даже не так сложно идти, как оказывается. Вот она распускается, только липа здесь. Ну, я вышел на прижим. Сейчас там хорошее место, там на берегу можно прям присесть, отдохнуть. А тут люди были. Вон одежда осталась что-то. Можно тут где-нибудь найти местечко и отдохнуть. Так, сейчас я все-таки осмотрюсь насчет клещей. Ну, них нет, их нету, слава богу. Вот тут какой резкий свал. Вот. Собак уже вон где. Сейчас надо местечко найти в тенечке и посидеть, отдохнуть. Здесь классное место. Ой. Какая река тут красивая. Легкие породы, такие легкие шиверки. Вот здесь обвал происходит регулярно, видимо, в камни сыпется. О, тут я сейчас и отдохну под сенью елок, ели. Там вот поляна шикарная. Туда я не хочу идти, там сейчас будет много комаров. Вот он, поворот. Какой камень интересный, зеленый. Надо же, доломит, наверное. А может нет, фиг его знает. О, здесь шикарно, прохладно в этом месте. Хорошее место такое, на повороте получается. Здесь река делает большой такой поворот. Ну, не на 180 градусов, поменьше, градусов на 160 где-то. Уходит. Потом она вот в тот упирается склон. Вот в тот. И поворачивает туда, уже течет. Вот в ту сторону. Так и хочется, конечно, пешком пойти к тому лесу. Но не хочется. Но не пойду я. Сейчас вот думаю, как назад идти. То ли в гору резко взять. Там дорога близко, тут проходит где-то недалеко. То ли пойти все-таки длинным путем. Хотя он как бы длинный, но он в сторону машины все равно идет. Вот. Нравится мне здесь сидеть в тени. Хорошо, так прохладненько. Ну, относительно прохладно, конечно. Жара на самом деле.
Вот. Относительная прохлада. Хоть солнце хотя бы не печет. Я уже поднимаюсь вверх. И вот они, эти молодые липы здесь растут. Заросли прям. Я возле них прям иду в горку. И вот, например, липа молодая. Как кустик здесь выглядит. Тут их прям много. Так. Такой вот полосой идет. Заросли эти. Вот раньше корень дерева росло. Вот оно, поваленное. И вот корневище выволокло. Здесь образовалась такая яма. Прям интересно, такая ложбинка. Так. Идем потихоньку вверх. О, какой нарост на березе. Охренеть. О, комары опять появились. Благо здесь трава не очень густая. И кустов нет больших. Достаточно комфортно пока идется. Посмотрим, что дальше будет. Вот тут еще даже черемуха кое-где цветет. Ой, комаров, ужас. Ну все, вывершил подъем. Сейчас, конечно, вышел на гребень какой-то. И сейчас по нему пойду. Тут вроде как даже похоже на какую-то старую дорогу. Может, квадроциклы ехали. Ну, прям видно ощущение, что как будто было раньше что-то. Ну, по крайней мере, может, кто-то ездил. Прям идешь так хорошо здесь. Чувствуется дорожка. Вот по ней пойду потихоньку. Она по-любому меня выведет на дорогу. Ну, как акация цветет. Как красиво. Да, тут точно дорога какая-то была давнишняя. И вот тоже цветочки. По гребню хорошо идти. Сейчас осмотрюсь на предмет клещей. Вроде как их нету. Но на всякий случай надо. А нет, есть. Вот он. Ползет. Ё-моё. Ладно, сейчас обчищусь. Вышел я на дорогу. Квадроциклетная дорога. Заросшая, она меня вывела на дорогу. Как, впрочем, и планировалось. А вот тут я, по-моему, был весной как-то в прошлом году. Да, на Пасху. Я с собакой ездил, но только не с Хани, а с Зумой. Зума — это мать Хани. Это собака моей знакомой. Вот. Ну, какая липа здесь. Да, здесь ходил я пешком по весне. Прикольно. Такие липы здесь большие. Стволы мощные. Так, это что у нас? Смородина. Это красная смородина, уже ягодки. Ну, понятно. Я теперь понял, где это. Надо будет пособирать здесь смородины потом. Тут, ну, липы достаточно. Липы все-таки, блин, какое хорошее дерево. Мягкое такое. Ветки такие мягкие, гибкие очень. И само дерево такое красивейшее. Для нас это очень большая редкость в Сибири. В Сибири липы не растут почти нигде. Кроме вот этого места, где я сейчас хожу. Это называется у нас Липовый остров. Кузидеевский, в районе Кузидеева. А так в Сибири, вот, насколько я знаю, лип практически нигде нет. В диком виде имеется в виду. Не в городах. Вот.
Где-то в Омской области я слышал, что расти кусочек тоже есть липового острова, так называемого. И вроде в Алтайском крае. Ну, не знаю, больше вот, я не знаю. И вот, но самый большой участок реликтовых лип, которые растут в большом количестве, на большой площади, это вот здесь, в районе Кузидеева. Для них здесь благоприятные условия относительные, и они растут. Конечно, для жителей там Урала или, ну, и европейской части России это не липовые леса распространенные, а у нас наоборот. Это большая-большая редкость. Класс. Ну, какие у нас леса? Джунгли, а не леса. Это еще трава низкая, она еще сейчас вырастет. Она уже, ну, почти по грудь мне. Сейчас она вырастет. Вот эта пучка, она будет выше человеческого роста. Классное место. Здесь надо будет сейчас выйти на дорогу и посмотреть насчет клещей. Одного я снял сегодня уже. Ну и все, только больше-то и не было. Сейчас осмотримся. Вот здесь вот липы растут прямо возле дороги. Прям вот они, черные стволы. Вот она, это вот они, 3 липы. И вот липы. Темные стволы, это все липы. А светлые, там посветлее вот видно, это осина или береза. Но тут в основном сейчас осины присутствуют. И вон там по ту сторону тоже сплошные. Ну, много лип, по крайней мере. Вот они. Офигенно. Тут прям целый. Ну, я тоже тут бывал уже много раз, поэтому знаю, это, что тут много лип растет. Ну, неохота мне, конечно, туда лезть. В травищу, в эту. Кажется, конечно, красиво так. Но там идти, да, скажу, то еще удовольствие. В эти дебри лезть не хочется. Да, вот тут прям вообще очень много, ну, так сказать, количество лип на квадратный метр. Вообще прям много. И вон старая липа. Довольно взрослые липы здесь растут. Видать, место хорошее, тут теплое, благоприятное. Раз они тут так хорошо. Вон там вон старая липа, видно, большая такая, большой ствол. Угу. А вот дорога, кстати, тоже старая лесная, мы здесь бывали. Все-таки решил зайти в этот лесок, тоже знакомый лес. Тут хорошие липы, большие, старые. Ну, здесь я и осенью бывал, зимой только не был. В начале зимы был. Во, ну, какие тут шикарные липовая роща. Вон какой ствол интересный у липы. С дуплом таким, с такой расщелиной. И вон тоже какая липа разломалась. Но растет. Вон ее посередине где-то разломала, видать, в свое время от ветра. Вон тоже интересно. Вот некоторые липы ломаются посередине вверху. И он растет от водочек. Вон видно, какая она кривая в центре кадра прям. Офигенно. Это такой лес еще приятный. Нету больших зарослей. Вот, тут как будто тропинка. Интересно. Или это ручей. Прям видно вот. Непонятно, что это такое. Может, ручей сезонный. Либо, не знаю, непонятно. Все, я понял, здесь лежал ствол липы, его убрали. Забрали. Его тут спиливали. Видно деревья. Может, они погибали. Тут так-то не свежие деревья тут не пилят. А те, которые погибают. Прикольно здесь вообще. Надо будет, конечно, бдить клещей. Здесь еще и колба растет, кстати говоря. Я помню, мы по весне тут собирали ее. Тут хороший такой липовый остров. Ну, островок, рощица. О, как тут шикарно. Ой,
какая жара сегодня, вообще прям кайфово. Это вот Сибирь южная. Красота. Собака сейчас спугнула куропатку, и она-то куропатка улетела туда, и собака за ней побежала. А я прошел маленько, смотрю, цыплята выбежали на дорогу, перебежали сейчас. Ё-моё, либо сейчас собака не пришла, не нашла их. Надеюсь, не найдет. Они должны тут где-то в канаве спрятаться. Прикол. Цыплятки, цыплятки. Прячьтесь давайте. Штук 4 или 5 их было. Бедненькие сидят тут вдоль дороги. Надо же. Ани! Он бежит. Пойдем.